Всем привет, друзья! Вы в настоящем моменте. Меня зовут Виталий, со мной Лада. Привет! Мы все еще в домике у друзей, гостим, но сегодня уже последний день. И сегодня вот сейчас наш утренний завтрак. Хотим показать, как проводим время в этом домике. Хотя уже, правда, не раннее утро, мы долго спали, вышли, приготовили... Вот такой фонтанчик у нас, смотрите, такая травка поливается. Да, сейчас красиво. идет полив со всех сторон. Настроение прекрасное. Можно даже под фонтанчиком покупаться, если жарко. Да. Лето, друзья. Здесь так легко забыть о том, что идет война, но все равно не можем расслабиться здесь, даже в такой обстановке. Посмотрите, как красиво все, но мы знаем, что сейчас обстреливают наши города. Вчера прилетело в город Сумы, в наш родной город. Разбомбили жилой дом в центре города. Там наши знакомые, они конкретно видят, куда прилетело. Там это был жилой дом, там даже мы в юности там песни пели под гитару. Это был во дворе мы там тусили. Наш, соседский там, да. Друзья, война не дает нам покоя, но все равно жить нужно продолжать. Поэтому вот наш утренний чай, вот немножко фруктов, бутерброды. И сегодня у нас план, вы видели уже в первых кадрах веселого котика, который прыгает за мышкой, кошечку, да. Вот, этой кошечке пора постричь когтики. Она меня поцарапала, в общем, она такая активная кошечка, и, в общем, мы во избежание неприятностей решили купить ей когти, резку. Мы не знаем, как это называется, но мы сейчас поедем в мегамаркет, заодно покажем вам этот большой мегамаркет, ну, рядышком тут, который недалеко, да, и купим коту когти резку. Вот. Так что будет интересно. И, возможно, мы поищем, где здесь есть какое-нибудь озеро, на котором можно покупаться, потому что жара стоит сильная сейчас. Сейчас как раз самое время где-нибудь на водоемах охлаждаться. Все, друзья, всем хорошего утра, приятного аппетита. Добрым утром. Пьем чай и едем в мегамаркет. Поверніть праворуч. Потім поверніть ліворуч. Поверніть праворуч. Так, хватит, мы Потім приехали. поверніть ліворуч. Мы уже видим, мы Поверніть приехали. праворуч. Потім поверніть ліворуч. Вот зациклилась, а. Нервная какая-то тетя попалась. Друзья, мы приехали в мегамаркет и хотим вам показать, что тут рядом есть. Мы, в принципе, в этих местах сами в первый раз. Я вижу здесь интересную такую гостиницу, сделанная в таком стиле европейском, староевропейском, скандинавский стиль, наверное, не знаю, вот эти вот крыши. Но мне нравится, очень оригинально сделано. Здесь вот еще какие-то здания со шпилями. Там я вижу прям башня с часами внутри. Что это такое, я не знаю. Это, наверное, все отель какой-то. Ну и там есть жилой комплекс. А мы идем за когтерезкой. Да. А нам просто нужно в мегамаркет. Так, продуктовый магазин, это мы посетим позже. А магазин для животных где-то на втором этаже. Эскалатор не работает.
Вот там мы припарковались на улице. А здесь какая-то зона ресторанчиков. О, нарисован котик. Элит Зоо называется. Ну давайте. А вот он, магазинчик, да. А посмотрите, здесь можно перекусить, ресторанчики красивые. Ух ты. Рыбки. Сразу у нас тут океанариум. А сколько стоит? Я не знаю. Классно, тут как зоопарк. Смотри. Классно, как ты слышишь. Это живой? Интересно, их продают? Да, продают. А сколько стоит? 3,5. 3500 Да. вот такой. И это игуана, да? Прикольно, да. Смотри, кролик. Да, можно кролика купить. Хомячка. Смотри, какие ножки. Это крыса, да? Хомячки, смотри. Прикольно, глянь. Этот залезем. Сюда надо с детьми приходить, развлекаться. Мы скупили всех хомяков. Пожалуйста. 1600 попугайчик. Вот такой 1600, да? Желтенький. Как какарик. Как? Какарик. А рыбки почем? Можешь посмотреть? Рыбки 204 гривны одна штука. А эти Эти. вот нарисованы. Что не видно. В общем, смотрите, это дряпалка для ногтей. Вот. Это кошачья мята, чтобы привлекать эту кошку, вот так вот сыпешь сюда, вот эту кошачью мяту, и она должна... Это просто лежит на полу, да? Это Да, и она должна там когти свои чесать. Вот. А это обрезать тоже. Мы за все заплатили 360 гривен. 180 и 180. Но нам сказали, есть еще стационарные дряпалки там вон Сейчас внизу, пойдем еще и смотреть. в обычном супермаркете. Так, это супермаркет продуктовый. Сейчас мы немножко затарим еды и поедем котику обстригать ногти. Будет интересно. Оставайтесь с нами, посмотрите, как мы это делаем первый раз. А смотрите, здесь огромный супермаркет. Я уже вижу, здесь есть все. Скорее всего, различный корм для животных. Все для людей. Это похоже на Ашан большой. Друзья, изобилие всякого товара здесь в мегамаркете. Что угодно, любая еда. Замороженная, не замороженная. Туалетная бумага, алкоголь, мясные продукты. Я бы и рад показывать вам цены на все это, но это уйдет очень много времени показывать, потому что нельзя же показать только один товар, все остальное не показывать. Вкусное масло стоит 59 гривен. Да. Это дорого? Нет. Это просто то, что мы себе купили, поэтому говорим. А так вообще, конечно, смотрите, сколько тут всего. Вообще, конечно, я слышал, что мегамаркет не самый дешевый супермаркет, но в нем очень много выбора, вот как в Ноусе, например. Для того, чтобы вы понимали, что в нем есть даже рыбацкие снасти и стульчики для рыбаков, и электроприборы, всякие фонарики. И даже есть для машин всякие жидкости. Вот видите, вот это омыватели, антифризы. А сколько бутылок вот с алкоголем, просто глаза разбегаются. Ну и такой вот хозяйственный товар. Всего много.
Овощи хорошего качества здесь. И тоже большой выбор всяких. Фрукты тоже есть. Вон целый стеллаж с яблоками. Смотрите, сколько капусты. Вся завернутая в пакетики. Вот выбор всяких перцев, помидоров, брокколи. И людей нету. Сейчас рабочий день, людей немного. Ну, в общем-то, На кассе. взвешивать нет, тут весы. Из того, что мы для себя покупаем, мы купили 3 бурячка, 90 гривен обошлось нам. 80 гривен килограмм. Я даже не знаю, это дорого или недорого. Ну, это молодой бурячок, дорого, конечно. Дорого, да? Вообще-то да. 3 бурячка 100 гривен. Мгм. Ну вот, друзья, так мы вам в общем, Стандартный супермаркет, как и везде в Киеве. в общем показали вам, что здесь есть. Так что если будете проезжать мимо по Обуховской трассе, то можете останавливаться. Здесь можно купить все. Особенно если вы едете на рыбалку, на пикник. Все, что вы забыли дома, можете даже палатку купить. И батут можете даже купить себе. И детям можете себе купить самокат или велосипед, мячи всякие, круги угля, сколько угодно для шашлыка. В общем, все. Мы едем обрезать ногти нашему котенку. Так, друзья, пришлось вернуться нам в мегамаркет, в зоомагазин и купить еще вот такую для котенка дряпалку-царапалку, потому что, ну, мы позвонили, котенок-то не наш, и нам сказали покупай, потому что это нужно. А для того, чтобы он это все царапал, вот мы купили мяту, которая привлекает котов, и, в общем-то, они должны охотнее царапать. Но сказали, не перебарщивайте, а то ваш кот будет пьяный. Короче, царапалка стоит 1000 гривен, и вот это вот 100 гривен. 112 гривен. За все вместе мы заплатили 1119 гривен. Чек. Вот. Никогда мы этим не занимались, и теперь приходится нам котенку стричь ногти. Спасите, помогите. Стригут ногти. Так. Тут самое главное, у нее есть какие-то венки тут. Капиллярчики там. 5 миллиметров я читаю. Какие-то капиллярчики. Ага, вижу. Смотрите, какой каток. Сейчас. Когда ж не делал такого. Так. Может тебе сначала, Виталик, попробовать на тебе? У меня же не когти, у меня Они такие маленькие, попробуй тут. пузырь говорит. Что вы делаете со мной? Ну, мурчал только что. Мурчала. Это она. Это кошмар какой-то. Че, не получается? Сейчас. Ну, понимаешь, какие-то странные такие кусачки, вот они какие-то. Их надо боком, и ты как-то так. Ну да. Давай на тебе попробую, как они вообще. Вот так просто смотри, видишь дырочка, туда должен попасть этот. Вот вовнутрь, да? Вовнутрь. И хопа, и все, да. Всё, А ты поняла. как? А я ж... А ты ну, краешком? как щипчики, Нет, да. нет, это не Всё, как я щипчик. поняла. У нас все получилось, оказалось не так-то это все и сложно. Да. Кошечка довольна, не заметила никакой утраты. Все, теперь мы занимаемся вот этими вот делами. Посмотрим, как у нее получится царапать теперь. Вот это вот, когда мы посыпем его мятой. На вот эту, на верхнюю часть, вот сюда. Да, вот так. Не я. Так, по-моему, интересно, смотри. Нюхает. Говорят, котам от этого хорошо мята пахнет. Как людям от виски. Смотри. Виталик понимает. Смотри.
Реально, смотри. Слушайте, там наркота какая-то, да, получается? Посмотри, что творится. Все, это ее теперь игрушка. Если хотите, чтобы кот полюбил какую-нибудь игрушку, нужно посыпать ее мятой. Ну, а царапать. Смотри, какая штука. Вот. Вот смотри, она сейчас поймет, что там она еще царапает. Смотри, она будет играться. Какая хорошая штука. Хорошо, что мы купили. Класс. Ура! Мы это сделали. Все. Все, друзья, задача выполнена. Котенок счастлив. Мы счастливы. Все спасены. Теперь мы оставим его здесь играться, а сами поедем на озеро. Итак, мы все-таки решили найти, где здесь по соседству с тем домиком, в котором остановились наши друзья, есть какое-нибудь озеро, где можно покупаться. И вот карта нас привела на Голубое озеро. Как ни удивительно, в Киевской области почти все озера называются голубыми. Но на карте оно обозначено оригинально, написано Blue Lake. То есть это Голубое озеро по-английски. Есть какие-то ресторанчики, здесь беседки. В общем, я предугадываю, что здесь очень недешево. Здесь, скорее всего, платная территория. И вряд ли мы зайдем вот так вот просто. Скорее всего, это вот уже как-то мне напоминает, что здесь все поставлено на коммерческую основу. Вот есть 3 буквы, написано «Пля» на заборе и стрелочка. Значит, нам туда. Вот это, конечно, указание очень существенное. А так бы не. Вообще бы я сейчас, если бы не эти 3 буквы, я бы не понял, правильно ли мы идем. Какие-то стройки здесь. Вот так вот, если бы я на карте не видел, я бы никогда не подумал, что здесь где-то есть озеро. Дукан Рица. Это, наверное, ресторан. Это ресторан. Угу. Ну, названия у нас всегда такие яркие. Рица, что-нибудь французское. Так, приватна територія. Просимо бути взаємовічливими. І фейс-контроль, кстати, написано. Фейс-контроль. Отлично. Но не написано, что запрещено заходить. Значит, мы идем. Всяким бомжам заходить нельзя. Да. Надеюсь, мы не бомжи. Ух ты, смотри, на байдарке плавают. Ну да. Класс, смотри, Выглядит как красиво красивенько. здесь. Глянь, да? Да. Такая зона со стриженными газончиками. Вдоль забора стоят беседки. Вообще это, наверное, база отдыха. Сюда приезжаешь, можно да. арендовать домик, арендовать... Номер. Скорее всего, здесь отельчик есть. Вот, смотрите, какой пляж. Шезлонги можно арендовать. Вот это волейбольная площадка, песочек. Слушайте, ну озеро так Крутое озеро. уже как бы выглядит хорошо. Я почему-то думал, здесь будет какая-то такая себе просто лужица. А это красиво. Тут есть и всякие развлечения. Пляж, Добрый день. А вы с камерой, да? Так, нас пустили просто посмотреть на этот пляж. Это платный пляж, 350 гривен с человека здесь. Ну и вот почему здесь фейс-контроль, потому что, да, посмотрите, песочек просто классный. Это борды, можно кататься здесь, тоже, наверное, за отдельные деньги. Друзья, ну мы вам тогда коротко покажем, поскольку нас пустили просто посмотреть, не загорать здесь, не купаться. Вот такая чистейшая водичка здесь. Песочек классный. Побережье. Я смотрю, на всем побережье есть зонтики всякие. Вот. То есть обустроенный пляж, но я смотрю, что есть еще и бесплатный. Я так думаю, на том берегу это бесплатно. Если объехать или обойти, то там можно позагорать бесплатно. Ну да, нужно знать дороги, нужно знать проезды для того, чтобы вот по этому озеру вокруг где-то походить.
принципе, довольно большое озеро, я не ожидал. На карте выглядит как такая синяя точка себе. Blue Lake, напомню, друзья. Голубое озеро на Обуховской трассе. А как этот именно пляж называется, я не знаю. Сейчас спросим. А подскажите, пожалуйста, как этот пляж називається? Нема назви? Просто без назви, да? А скільки коштує покататися на борді на оце? 300 годин. 300 гривень година. О, добре, дякую. Так, ладно. Так, друзья, ну все. Мы вам пляжик показали. Пляж платный, поэтому мы здесь не задерживаемся. Уходим домой. И вообще мы сегодня с вами уже прощаемся. Всем хорошего настроения, мира, счастья. Пока.